добрый вечер. У нас сегодня в гостях необычный гость. Может быть, это историческое событие, потому что, с одной стороны, этот человек занимает очень высокий пост в католической церкви, и по возрасту он прожил очень долгую жизнь, ему 89 лет. Вот, и вы видите, в какой он превосходной форме, молился вместе с нами сегодня. И то, что сегодня день Пятидесятницы, как и Пасху, мы празднуем в один день. Все христиане празднуют вместе, может быть, тоже какой-то особый знак. И для того, чтобы начать беседу с его высокопреосвященством кардиналом Роже Чегерани, я бы предложил такой вопрос. Он прожил очень долгую жизнь, и в частности, он известен тем, что пользовался особым доверием прежнего папы Иоанна Павла II и нынешнего тоже. И как лицо особо, которому он имеет особое доверие, папа поручал очень ответственные миссии дипломатические. В частности, когда начиналась война в Ираке и, вероятно, многие другие. И первый вопрос, который я бы ему задал, потому что потом вы сможете задавать вопросы так, чтобы у нас была беседа совместная. Я вспоминаю историю, которая произошла с Эйнштейном, когда Эйнштейн достиг очень почтенного возраста и хотел пообщаться со своими учениками. И чтобы ученики задали ему вопрос. Последний, может быть, самый главный вопрос. И вот ученики собрались для того, чтобы обсудить, какой же вопрос мы им зададим. Мы зададим учителю. И в конце концов пришли к такому выводу. Лучше предложить, чтобы Эйнштейн сам задал себе вопрос и ответил. То есть то, что накопилось за эти годы, что лежит на сердце, может быть, самое главное, что занимает сейчас, чтобы он сам сформулировал себе первый вопрос и на него ответил. Отец Акин попытается все это перевести. Le père Dimitri propose comme première question la question suivante. Il a raconté une anecdote et un jour les disciples de Einstein, de Albert Einstein, se sont rassemblés pour décider quelle question nous allons lui poser. Et ils ont décidé que la meilleure question, ce serait la question que Einstein lui-même se poserait. Et donc, quelle question vous vous poseriez à vous-même? Pour moi, et surtout un jour de Pentecôte, Для меня, особенно в день Пятидесятницы, qui est la naissance de l'Église, день рождения церкви, pour moi, ce qui est le plus important, c'est ce que l'Église a reçu le jour de Pentecôte. И я считаю, что для меня самый большой подарок — это тот подарок, который церковь получила в день À Пятидесятницы. savoir le don de l'Esprit. Это дар Святого Духа. Et l'Église qui vit de l'Esprit à travers les siècles, Потому что церковь жива, только потому, что в ней действует Святой Depuis Дух на протяжении 2000 веков, на протяжении 2000 лет, dans un monde qui ne cesse de changer. в том мире, который меняется непрестанно. Et vous savez combien les choses ont changé И вы знаете, как меняется ces мир. derniers temps. Особенно в последние десятилетия можно это видеть. Je suis moi-même à la fois de l'ancien temps Я человек одновременно прежнего времени, et du temps présent, surtout du temps présent. но особенно я человек нынешнего времени. Vous savez, je vais vous faire une première confession Я вам сделаю первую исповедь. qui ne demande pas une absolution. Она не будет требовать с вашей стороны разрешительной молитвы. J'ai 88 ans accomplis. Ему исполнилось 89 лет. C'est un grand âge, Это большой возраст. plus encore que celui de votre métropolite Vladimir, Это еще больше, чем ваш митрополит Владимиру. qui a 7 ans de moins que moi. Ему на 7 лет меньше. Et alors, je cherche toujours à regarder en avant, Я всегда стараюсь смотреть вперед. sans oublier le passé. При этом никогда не забывая прошлое. Et vous, chrétiens fidèles de cette sainte Russie, on ne voit jamais assez le nom de sainte Russie. Руси, никогда не нужно забывать это имя Святая Русь. Sainte aussi par l'époque récente des martyrs. И
Потому что des néo-martyrs, comme on dit. недавняя эпоха новых мучеников. Et je crois qu'ici même, curé là, un curé prédécesseur a été martyrisé. Да, и предыдущий настоятель, первый настоятель этого собора тоже среди новомучеников. Et je pense que, cher Père, vous êtes prêt vous-même à devenir un martyr. И я думаю, что вы, дорогой отец, тоже готовы стать новомучеником, если понадобится. C'est sérieux, ça, cette question. Да, и это не шутка. Parce que tous, nous sommes appelés au martyr qui est le don de soi. Потому что все мы в той или иной степени призваны к этому мученичеству, которое состоит в даре самого себя, самопожертвования. Le premier martyr, le premier témoin Потому что первый мученик, первый свидетель de l'évangile, ça a été Jésus lui-même. Потому что первым свидетелем Евангелия был сам Христос. Et dans les écrits, les premiers temps de l'Église, ce qu'on appelle les pères de l'Église, И в тех писаниях, on insiste beaucoup которые мы называем святоотеческими sur писаниями, cette identité очень много говорится о том, de tout chrétien что каждый христианин avec un Christ crucifié, вместе со Христом распялся, был распят. avec un Christ qui est par le fait même signe de contradiction. Вместе с тем самым Христом, который был знаком Nous avons преткновения. tous, un jour ou l'autre, éprouvé dans notre chair, éprouvé ce que c'est que le martyr. В тот или иной день мы в своей плоти испытаем, что такое быть мучеником. Et vous, plus que moi encore, И вам это предстоит больше, чем мне, parce qu'a connu cette Église sous le régime athée. потому что вы принадлежите церкви, которую я открыл для себя еще, когда был здесь атеистический режим. J'ai pu parler encore? Oui. Oui. Bon. Je me souviens de mon premier voyage Он вспоминает свое первое путешествие en Russie, en plein régime soviétique. Была эпоха советской власти. J'étais alors métropolite de Marseille. Он тогда был архиепископом Марселя. Vous connaissez Marseille, un grand port méditerranéen. Большой порт в Средиземном море, Марсель. Et le pape à l'époque, qui était Paul VI, В то время папой был Павел VI. m'avait demandé de coprésider avec le métropolite Nicodème Папа Павел VI попросил его сопредседательствовать вместе с митрополитом ce Никодимом. que l'on appelle aujourd'hui le dialogue théologique То, что сегодня мы называем богословскими собеседованиями. à Trente. Это происходило в Et городе puis Трento. après, j'étais devenu grand ami, je le dis bien, grand ami И после этого мы стали Да, большими Никодим. друзьями с митрополитом Никодимом. Я должен сказать, мы стали большими друзьями. qui est resté, et j'en suis très heureux, jusqu'au bout, fidèle à sa propre église. И Il n'a pas trahi l'église. я очень счастлив, что до самого конца своей кончины он остался верным сыном своей церкви и ни разу не предал. Chacun doit aimer son église. Каждый должен любить свою церковь. Vous, votre église, et moi, mon église. Вы, ваша Et au fond, церковь. c'est la même église. Я свою C'est ça церковь, qui est но в important. глубине это единая церковь, та же самая. Est-ce que vous avez réfléchi ce que cela veut dire? Avoir la même foi, c'est-à-dire avoir reçu le même baptême et le même esprit. Думали ли вы когда-нибудь, что значит означает ту же самую веру, получить то же самое крещение, тот же самый Дух Святой? Alors, je pense à ce que me demandait hier un séminariste de là où sont certains séminaristes ici présents, peut-être. Вчера один Семинарист. семинарий спросил у него, Да. семинарий. L'académie. Un mot peut-être qui ne convient pas. Académie veut dire académicien. Oui, c'est des grands professeurs qui sont académiciens. Да, но ему не нравится слово, что называют духовные
академию, потому что Mais les prêtres, les séminaristes Ну вот семинарист спросил. qui se préparent à ce grand service Потому что это место, где семинаристы Там готовят папа. себя к великому служению народу Божию. et je suis content de voir à quel point dans cette paroisse qui a tant souffert, grâce à votre curé et ses collaborateurs, le père Vladimir aussi est là. Il est sorti peut-être. Il est là. Et vous constituez vraiment l'Église, c'est-à-dire un seul pasteur au service de ses brebis. J'aime beaucoup cette image pastorale, c'est-à-dire peut-être de la campagne. Vous ne voyez pas aujourd'hui beaucoup de bergers, vous ne voyez pas beaucoup de brebis. Да. Значит, речь идет о пасторском служении, и он рассыпается в комплиментах к отцу Александру и к священникам, которые вместе с прихожанами составляют единое целое, и действительно приходит на ум образ из Евангелия, будет один пастырь и единое стадо, и что это будет вот единая семья. Mais cette image du Christ qui était lui, à l'époque il n'y avait pas une grande ville comme Saint-Pétersbourg. C'était des petits villages en Palestine. Когда Христос сказал эти слова, то тогда не было больших городов, как Санкт-Петербург, а были небольшие Et селения. le Christ, et cela veut dire qu'il vivait vraiment avec ses compatriotes И en Palestine. даже эти слова, они говорят о том, что Христос жил единой жизнью со своими. Toutes les images de l'évangile sont des images Все образы, которые используются в Евангелии, peut-être donnent actuellement avec l'urbanisation croissante может быть et une сейчас, grande ville comme celle-ci, может быть, сейчас nous эти ne образы réalisons pas Евангелия, ce qu'est, живя в больших ce городах, мы не понимаем уже эти образы. que peut être l'union entre un curé et son peuple. И уже в больших городах мы не можем себе представить, что означают близкие узы единства священника, пастыря со своей пасторой. Alors je le dis par anticipation, quand je rentrerai là où je suis reçu, dans ce grand lieu qu'est le séminaire, voilà un mot aussi que j'aime beaucoup, qui est biblique, le semeur. Да, вот сейчас он вернулся к On m'a семинарии, demandé un livre d'or. что семинария это хорошее слово, оно Et означает от j'ai слова voulu «сеять». réfléchir avant d'écrire. И ему Parce que предложили j'aurais pu dire оставить beaucoup de запись choses. в книге почетных гостей, в золотой книге. J'ai réfléchi, j'ai prié, j'ai pris moi-même la Bible avec son évangile et aussi les actes des apôtres. И в этот момент я должен был подумать, я молился, взял с собой Священное Je crois Писание. que vous avez ici un cours biblique, non? Да. Hein? Da. Что у нас тут есть библейские группы. Et alors je vous recommande à celui qui vous initie à la Bible de prendre le temps de lire spécialement les actes des apôtres. И в библейских группах я очень советую вам специальное время посвятить совместному чтению книги «Деяния апостолов». Qui est l'histoire des premiers temps. C'est toujours important en commencement. Это история Toujours самых первых important. дней церкви, это всегда Parce самое qu'après, les главное. choses, des fois, après se ramollissent, se désagrègent. Tandis qu'au départ, Потому что со временем все искажается, все портится, но в самом начале, mais je prends l'image de la route. J'ai été moi-même un grand marcheur. Hein? да, так теперь образ пути, он говорит о том, что ему на ум приходит образ дороги, путешествия, но он сам великий путешественник. Je m'excuse auprès du Père Dimitri, je vais trop vite peut-être. Нет, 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 это подходит сама. Merci, спасибо. Et donc, les premiers temps de l'Église, c'est pour nous capital de connaître comment les premiers apôtres, les vrais apôtres, les 12, Для нас самое spécialement главное, Pierre et Paul,
это знать самое начало пути, самый первый апостол, самый истинный Si l'on peut апостол. dire fondé avec le Christ, l'Église, et puis transmis ça de génération en génération jusqu'à aujourd'hui. Самые первые апостолы, которые вместе с Христом основали церковь, и все это наследство передается из поколения в поколение. Je vois qu'il y a des jeunes ici. И я вижу, что есть молодежь среди вас. Il y a des jeunes, n'est-ce pas? Comment tu t'appelles, toi? Да, как тебя зовут? Кто тут молодой? Цель? Comment? Ребята, Алексей. Кристина. Il y Кристина. a des jeunes filles et des jeunes gens. Значит, есть молодые люди, есть молодые девушки. Кристина. Christine et un garçon qui est après. А гарсон, который... Виктор. Совсем молодой. Максим. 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 Martine, Maximos, le grand. Et alors, je voudrais savoir comment les jeunes d'aujourd'hui voient l'Église, ce que vous souhaiteriez pour que l'Église aujourd'hui soit aussi vivante après toute l'époque dure du régime communiste athée. Comment vous voulez, maintenant que vous avez plus de liberté, mais jamais la liberté complète, comment vous voyez l'Église aujourd'hui? Qu'est-ce que vous souhaitez? J'aimerais entendre la voix des gens. Так, все переходит, инициатива приходит на другую сторону поля. Наоборот, он хочет задать вопрос, особенно молодым. Как вы воспринимаете церковь, особенно после атеистического режима, церковь была в плену? Как вы воспринимаете церковь, что для вас церковь сегодня? N'ayez pas peur de prendre la parole. Да, не бойтесь. Allez, je veux entendre la voix Давайте, des jeunes de слышать cette голос молодых. Vous êtes d'accord? Голос молодых всегда самое важное. Молодых это от скольки до скольки? Les jeunes, c'est entre quel âge? Jusqu'à quel âge on est jeune? On est jeunes jusqu'à mon âge, car je peux Вы même говорите, temps. молодые, это до его возраста. Mais, les jeunes, quand même, ceux qui ont encore toute la force de l'âge, les tout jeunes jusqu'à, mettons, 30 ans. Да, но все-таки те молодые, у которых еще есть сила возраста, Ça ne veut pas dire qu'après, до 30. vous n'êtes plus des jeunes, hein. Это не означает, что после этого вы уже не Mais quand молодые. même, un jeune d'aujourd'hui, qui ne peut pas être un jeune d'il y a 30 ans, quand je suis venu ici chez Nicodème, c'était différent. Потому что когда он Tout est приезжал différent. туда при митрополите Никодиме, все было совершенно иначе. И молодежь была совершенно иначе. Alors, la voix des jeunes, la voix... Голос молодых. Je suis sourd, mais je peux entendre. Я глухой, но все-таки я могу что-то еще услышать. Давайте, у кого кураж? Виктор, давайте Vous ne savez plus parler. Алексей. Témoignez. Allez, là, envie, c'est bien tu. Christine, hein? Viens ici. Viens ici. Viens ici. Микрофон давайте. Attends un peu. Non, qu'elle vienne ici. Qu'elle vienne ici. Viens ici. Viens. Voilà Christine. J'ose moi-même d'abord qu'elle parle. Une question qu'on pose jamais à une femme. Quel âge as-tu? Да, вопрос, который никогда не задают женщинам, но все-таки сколько вам лет? 22. 22 ans. Ah, bon, 2 fois 2. Alors, comment tu vois l'Église? Qu'est-ce que tu souhaites? Dans l'Église où tu es quand même bien présente, tu aimes ton Église, non? Ты любишь свою церковь? Alors parlons peu. Поговори, давай поговорим. Voilà. Наверное, если попробовать определить для меня, что такое церковь, для меня это дом. Это собрание родных людей, где вместе мы учимся жить настоящей истинной жизнью. Pour moi, l'église, c'est une maison. C'est un endroit où on apprend à vivre la vie véritable. C'est bien. Et c'est vrai, j'aime beaucoup ça. Он очень любит этот образ. On retrouve le mot grec oike, Греческое слово «ойкос». la maison. Et tout le travail de l'unité de l'Église, c'est justement
de bâtir une seule maison. И вся работа для восстановления единства церкви, это значит восстановить Mais une единый maison дом, tellement grande такой огромный дом, qu'il y a plusieurs pièces à l'intérieur et même plusieurs étages. много этажей и много отдельных квартир, комнат. Et Это будет единый дом. est-ce que vous parlez entre vous un peu de cette maison qu'est l'église avec d'autres jeunes à l'école? Tu vas à l'école? Но elle ne va pas à l'école, elle est enseignante dans l'école Enseignante. pour les enfants de notre Oh, paroisse. c'est pour les tout petits. Bon, si, alors moi je voudrais me faire tout petit pour être mon professeur. Да, поскольку вы с маленькими работаете, он мог быть вашим учеником. Alors, comment tu vois la vie ici dans la maison de la paroisse avec le curé? On peut faire des critiques aussi. Да, может быть, есть какая-то критика, как у вас жизнь происходит в вашем доме. Celui qui aime Кто любит свой дом, accepte de faire des critiques à condition не боится говорить правду, критиковать при условии, что любовь, que le véritable amour что подлинная любовь va au-delà. будет превыше Et всего. accepte les critiques, se corrige, c'est ce qu'on appelle la conversion, tous les jours. Et même moi, je cherche à me convertir, vraiment. Потому что, когда ты любишь и готов принять критику, ты можешь обратиться, то есть совершается покаяние, обновление духа, и он о себе говорит, что он каждый день испытывает необходимость в этом. Mais avec une rencontre comme celle-ci, merci, cher Père, merci. Большое спасибо C'est assez rare quand je viens en за Russie. такую встречу, потому что я редко бываю в России. On rencontre beaucoup de métropolites, Мы встречаем всегда много митрополитов и архиереев, mais rarement, но очень редко. je suis venu souvent en Russie, rarement, j'ai un contact comme maintenant, Я очень редко имею возможность общаться le с простыми peuple de людьми. Dieu, avec les laïcs et en particulier avec les jeunes comme Christine et puis Максим. Maximus. Но очень мало бывает возможности видеться с простыми мирянами, а тем более с молодыми, вот как Кристина и Максим. Alors, cette maison, comme tu dis, de l'église, à l'intérieur, il y a beaucoup, c'est une image biblique, évangélique. Il y a beaucoup de demeures И в dans этом la доме, maison de Dieu. дом это образ, который мы встречаем в Евангелии, в Библии, там много обителей в этом доме. Vous pouvez être heureusement, je l'espère, très différents les uns des autres. И я вижу, что вы разные, отличаетесь друг от друга. Il faut accepter ces différences. И нужно уметь уважать это различие, то разнообразие, которое среди вас существует. Accepter l'autre, même dans l'intérieur de la maison, même entre chrétiens. Уметь принимать гостеприимным к другим, даже среди христиан, если они отличаются от тебя. Pourvu que l'évangile, comme dit Paul, soit annoncé toujours dans sa pureté. При том условии, что Евангелие, как говорит апостол Павел, всегда будет возвещено в своей чистоте и истине. Voilà, tu parles pas beaucoup, parle Но un peu. почему-то ты немножко говоришь, все-таки мало говоришь. Давай, говори. Allez, qu'est-ce que tu veux? Vas-y. Vas-y. Наверное, если затронут вопрос критики, да, и какие, может быть, проблемы, я могу сказать, не знаю, мне кажется, что те сложности, с которыми, в общем-то, сталкиваюсь я, наверное, большинство из членов нашего прихода, они тоже волнуют. И, естественно, ожидание, то, что мы сможем их преодолеть, а сложность — это из-за отсутствия долгое время церкви в нашей жизни. Очень сложно научиться жить с церковью каждый день. Очень сложно абстрагироваться от суеты современного мира и быть с Богом не только когда ты приходишь в церковь, но и унести его в своем сердце в нашу повседневную жизнь. Поэтому ожидание, что нам удастся это преодолеть.
Parce que tu ne parles pas pour moi, tu parles pour le curé et Потому ses что ты collaborateurs. не Hein? для меня говоришь, ты говоришь для своего настоятеля и соработников. Je pense le curé. Viens ici. Так, теперь настоятель. Vas-y là. Отвечать на вопрос? Этот вопрос волнует настоятеля не меньше, чем Кристину, Максима и всех здесь сидящих и приходящих. Cette question préoccupe le curé tout autant que Christina, Maxime et tous les paroissiens. Это, наверное, главная наша общая проблема, что сегодня церковь для многих, для всех почти, наверное, для меня в том числе, это очень часто два мира, которые иногда пересекаются, но в целом это остается такие две области, где мы как два человека. Это главная проблема. Le principal problème pour moi, comme pour tous nos paroissiens, c'est que l'Église et le monde restent deux entités séparées, qui parfois se recoupent, mais qui sont comme deux entités distinctes. Ce que vous dites là est capital de prendre conscience То, что вы говорите, это самое главное, que если мы l'Église хотим et le что-то monde, осознать. c'est deux choses distinctes, complètement. Действительно, церковь и мир — это две реальности совершенно различные. L'évangéliste Jean, Евангелист Иоанн, plutôt même dans une lettre de Jean, la première особенно в lettre, послании, в первом послании апостола Иоанна, il est dit que сказано, что le chrétien doit être dans le monde sans être du monde. христианин должен быть в мире, но не от мира. Et c'est ça qui est difficile. И это очень трудно. Именно Pour это tout, et трудно pas seulement для всех. ici. Je voudrais Не que только vous здесь, в России, sachiez но les повсюду. difficultés que rencontre votre curé et vous-même, les jeunes, à vivre dans le monde d'aujourd'hui. Потому что трудность жить и Moi qui suis un священнику, peu и un молодым, globe-trotteur, жить в мире. j'ai parcouru le monde entier Он большой путешественник и au nom побывал du pape повсюду. Jean-Paul II. От имени Папы Иоанна Павла II он побывал повсюду. Vraiment, le pape m'a envoyé, comment il est dit, pour la Pentecôte, m'a envoyé jusqu'aux extrémités de la terre. На J'ai день, fait le tour du monde plusieurs fois, на chaque день année. Пятидесятницы Папа его очень часто отправлял просто на край земли, и он делал кругосветное путешествие, совершал. Avec peut-être des choses difficiles, différentes, mais dans tout le monde, partout. J'ai rencontré des chrétiens comme vous qui ont de la difficulté parce que, je l'ai dit ce matin à une interview, ou И même dans везде я l'église, встречал христиан, которые испытывают те же самые dans la проблемы и liturgie de трудности. ce matin chez vous, Père Он сегодня Yacine. утром это говорил на литургии. Le chrétien, retiens bien Christine ce que j'ai dit, Да, запомни хорошенько, Кристина, le что я говорю. chrétien est un signe de contradiction. Всякий христианин — это знак преткновения и противоречия. Tu es d'accord? Это как камень преткновения каждый христианин. Répète ça, que le chrétien est un signe de contradiction. Повтори в микрофон. Знак преткновения. Знак преткновения. Oui. Mais n'ayez pas peur. Но вы этого не бойтесь. Le pape Jean-Paul II l'a dit beaucoup souvent pendant son long pontificat de plus de 25 ans. N'ayez pas peur Очень d'être часто chrétien. Папа Иоанн Павел II во время своего понтификата, который длился 25 лет, он повторял одну и ту же фразу: «Не бойтесь быть христианами». D'être contredit, qu'on ne vous comprend pas. Parce que Не бойтесь être плыть chrétien, против течения, не бойтесь, что вас не понимают. on n'est pas chrétien parce qu'on a inscrit à une association sportive ou culturelle. Потому что быть христианином — это не то же самое, что быть записанным в какую-нибудь ассоциацию спортивную или культурный какой-нибудь клуб. Et moi, je pense, je voudrais entendre Massimos aussi. Он бы Viens хотел ici. услышать Максима, но Максим бы попасть. Qu'on entende aussi un garçon. Чтобы услышать тоже молодого человека. Viens ici. Tu as quel âge? Сколько тебе лет? 18 ans. 18 ans. c'est pas grave. 18 ans, 22 ans, 88 ans. Да, Il y a une сравнивать différence. возраст. Да, есть Eh разница. bien, malgré mon grand âge, je me sens aussi jeune que vous. Несмотря на мой возраст, я чувствую себя таким C'est же vrai, молодым, c'est как vrai. вы. Parce que Это l'Esprit правда. Saint
Потому что Дух L'esprit Святой, que nous célébrons en ce jour de Pentecôte Дух, который мы празднуем эти est дни, un esprit qui nous rend toujours jeunes, это qui Дух, nous который все время renouvelle. обновляет нашу молодость, делает нас молодыми. Et l'esprit, c'est dit dans l'écriture aussi, renouvelle la face de la terre. И в Священном Писании сказано, что Дух Божий обновляет лицо земли. Alors, oui, 18 ans, 22 ans, et il y en a d'autres aussi jeunes là. Есть еще другие On ne молодые peut pas люди, interviewer 18, tout le 20, monde. Mais une personne aussi, un но parent, есть другие молодые. pourrait dire la même chose. Oui. N'ayez pas peur d'être chrétien et de proclamer. Il ne s'agit pas de faire de grands discours. Но самое главное, не будете быть христианами, Ça, не обязательно произносить большие речи, проповеди. que n'entendent pas trop les autres. Les prêtres parfois sont trop Я вам скажу вещь, которую не обязательно другие Теории. слышали, но священники очень часто в своих проповедях слишком теоретичны. Mais un prêtre, dans nos discours, j'entends ça, hein, dans Но nos в homélies, своих словах, да, в проповедях, которые Самбона произносится. ce qui est important, comme ce que vous vivez. Et là, je suis touché, vraiment. Самое главное это то, что вы проживаете в жизни. Vos prêtres, le curé et ses collaborateurs habituels ou occasionnels ont le souci vraiment de vous soutenir И, dans un combat. Le mot n'est pas de moi, le mot est de Saint Paul. Le combat de la foi. и самое главное, если священники и вот помощники могут вам помочь в вашей борьбе, потому что это слово употребляет апостол Павел, и речь идет именно о борьбе, о битве веры. Alors, vous êtes d'accord, Вы согласны? hein? Да? Toi aussi, Maxime, Ты тоже, Максим, согласен. mais donc, là où vous êtes, tu vas à l'école? Tu vas à l'école? А ты идешь, ходишь в школу или чем ты занимаешься? Я студент. А где? А Étudiant. вот тут Эти колледж науки. строительной индустрии и городского хозяйства. De construction. Et au collège de construction. École d'ingénieur. Ingénieur, c'est bien ça. Tu te prépares à être Ты ingénieur. будешь инженером. Ну, не совсем. Да. Pas tout à fait. Tout à fait, à être Qu'est-ce que tu veux faire après dans la vie? Что ты будешь делать в жизни? Ну вот, сады и парки по эскизу. А сады и парки. Les jardins et parcs. Construire des jardins et des parcs. Oh, c'est bien. Tu aimes la nature, Ты hein? любишь природу. Ну да. Ah, c'est bien. Toi aussi, bah, je Ну, я suppose. думаю, что ты тоже любишь природу. Une dame aime beaucoup les fleurs. Девушки должны любить цветы. Je voyais tout à l'heure à la prière à l'église à côté que le célébrant et ses assistants portaient un bouquet de fleurs. Его очень сильно удивило, он увидел букеты в руках священников сегодня. Vous avez remarqué? Вы тоже заметили. Pourquoi ils portaient ça? Почему? Explique toi-même pourquoi. Да, значит, теперь это вопрос ко мне, зачем? C'est le signe de l'esprit qui donne la vie. Значит, как мне кажется, что эти букеты это знак действия Святого Духа, поскольку Святой Дух, Дух животворящий, и вот эта пробуждающаяся природа, это действие Святого Духа. И может быть у вас есть вопросы, давайте. Bon, je vous fatigue, restez debout. Allez vous asseoir Да, maintenant. не Et хочется merci, вас et утомлять. Спасибо, что Maximos, вы вышли. et Christy. Можно садиться на свои места. Merci, merci. У кого-нибудь вопросы есть какие-то? Alors, voilà, quelqu'un là, qui se présente ici. N'ayez pas peur de venir. Не бойтесь. Oui, Да. oui. Да. Vous appelez comment? Alexandre. Alexandre. Alexandre le Grand. Александр Великий. C'est le petit nom. Чуть меньше. Alors, qu'est-ce que vous faites dans la vie? Что вы делаете в жизни? Программируем. Il est programmiste. Programmiste. Et vous êtes père de famille? У вас есть семья? Non. Pas encore.
Но есть пока нет. большая семья, духовная. Une grande famille spirituelle. Il a une grande famille spirituelle. Une famille, laquelle c'est une famille spirituelle? C'est tout русский братство. Voilà. C'est beau. Vous avez entendu ce qu'a dit Alexandre? Vous avez compris? Il n'a pas une famille humaine, mais il a une famille encore plus grande, la famille spirituelle, ici de la paroisse. Что его семья не только, что вместо такой человеческой семьи большая духовная семья. Что это очень замечательный образ. Alors qu'est-ce que vous voulez poser comme Вопрос. Ну, вопрос, я решил воспользоваться случаем, что у нас все-таки напрямую задать, как говорится, узнать из первого, как говорится, человека, который обязан знать ответ на этот вопрос. Je voudrais profiter du fait que nous sommes en présence d'une personne comme vous qui peut répondre avec autorité à la question que je vais poser. Ну, мы находимся в храме самоназвания мученики. Nous sommes dans l'église des nouveaux martyrs. И у нас история такая новейшая показывает, что у нас народ из Богонуса превратился в богоборца и очень преуспел в деле борьбы с церковью. И я прочитал недавно книгу Грэма Грина «Сила и слава» и узнал, что в принципе католическая церковь тоже в принципе столкнулась с подобным. Вот. Notre paroisse et d'une façon générale, notre peuple a souffert de la persécution. Mais il a lu récemment un livre qui montre que les catholiques aussi ont souffert de la... Pareil, oui. De Graham Greene. Tous les Graham Greene, oui, j'ai entendu parler. Mais tous les chrétiens, catholiques et orthodoxes ou anglicans, protestants, tous ceux qui se réclamaient du Christ, un régime athée, ont été persécutés, comme on dit, et même des églises supprimées, comme par exemple l'église de Pablo. Как только попадают под режим коммунистов, они подлежат истреблению. Павло, он украинец, и он католическая церковь. Вот. Мы сегодня вспоминали, что Деяния апостолов надо читать, и мы знаем, что и апостолы, и первые века истории христианства, они, в принципе, христианство успешно развивалось в условиях гонения, распространялось. Nous savons que quand vous nous avez rappelé qu'il faut lire les actes des apôtres, et quand nous voyons la vie des apôtres, on voit qu'ils ont réussi à développer la vie chrétienne dans un contexte de persécution. Exactement, exactement. А в нашей стране получилось не было успешного развития, по большому счету. Dans notre pays, il n'y a pas eu malheureusement ce développement. И то, что показывает Грэм Грин в своей книге о том, что происходило в Мексике, там тоже, в принципе, религия не очень-то выживала. Et ce que rappelle Graham Greene dans son livre sur le Mexique montre que aussi ça ne s'est pas produit aussi pour les catholiques. Я хочу спросить, говорится, человека, говорится, который знает все, говорится, внутреннюю жизнь католической церкви. Вот на примере России, на примере гонений, которые сами претерпели, разработали какой-то план Z, такое выживание в условиях, когда вдруг возьмет и по всему миру обратится, например, гонение на церковь. Vous entendez? У Ватикана есть план выживания в таких условиях? Как надо преобразовать церковь, чтобы она была так же, как первые века апостолов, развиваться? Et donc, comment la question d'Alexandre, c'est comment est-ce que l'Église catholique en particulier a une réponse à ça? Comment est-ce qu'on peut, dans un contexte de persécution, développer la vie chrétienne? Потому что если мы посмотрим, что главный удар коммунистов везде, где они были, был направлен на иерархию церкви, на священство. Первый удар направлен. La première victime de la persécution, c'était les hiérarques, c'était le clergé. И вот в условиях, если все-таки успешно будет истреблена иерархия, готов Ватикан, например, как-то преобразовать церковь католическую, чтобы либо сохранить, либо как-то выжить.
catholique, est-ce que le Vatican a une réponse? Si jamais on supprime tout le clergé, est-ce que Je n'ai pas de recette à vous donner. Il n'y a pas de recette. Здесь нет никаких рецептов, он не может предложить никакого Et l'Église рецепта. catholique n'a aucun secret de plus que l'Église orthodoxe face à Никаких cette секретных планов question. нет. И перед лицом такой угрозы все мы беззащитны. Mais tenez, je vais vous raconter ce que j'ai lu il y a quelque temps Я вам dans расскажу un то, livre что я qui parlait недавно de l'évêque прочитал orthodoxe в книге, которую написал один et православный qui епископ. racontait cette légende. Он рассказал Vous такую savez, les легенду. légendes sont parfois plus vraies, plus véridiques que les histoires. Вы знаете, что легенды иногда более подлинные, чем Et истории. alors, imagine-toi, Alexandre, que après la résurrection, le Christ, comme il avait promis à ses apôtres, je vous laisserai pour monter au ciel auprès de mon Père, Значит, et речь je идет о том, demanderai qu'il что vous envoie Христос son обещал esprit, ученикам, qui est le mien. уходя, что Он воскреснет и уйдет из этого мира, но вместо себя пошлет Святой Дух, Et свой Дух. comme ça, bien, un jour d'ascension, c'était pas ancien la fête d'ascension, quelques jours à peine, 10 jours avant. Et Но он вспоминает историю, которая на Вознесении. le Christ montait vers le ciel. Христос возносится к Et небу. puis, à un moment donné, parce que la route est longue et entre la terre et le ciel, И поскольку дорога очень длинная между à un землей moment и небом, donné, il voit descendre du ciel, donc en sens inverse, parce que ce n'est jamais à sens unique. Le chemin И entre le поскольку ciel et la terre. путь между небом и землей никогда это не одностороннее движение, то он пока поднимался сам, видит, что в противоположную сторону спускается с неба. Il voit descendre un ange. И он видит, ангел Un ange спускается. très célèbre, Это очень известный ангел. qui a le nom de Gabriel, Да, его имя Гавриил, celui qui a de l'annonciation. тот, который на Благовещении приходил. Et alors ils se croisent, И ils se они connaissaient, ils se пересекаются, connaissaient. естественно, они знакомы, поэтому им есть о чем поговорить. Ils s'arrêtent Он нас à приостанавливается mi-chemin entre le на ciel et la полпути. terre. Et Gabriel demande à Jésus, montant au ciel pour la Pentecôte, il demande: qu'est-ce que tu vas faire maintenant que tu remontes au ciel? Гавриил спрашивает, вот сейчас ты поднимаешься на небо, чем ты там будешь заниматься? Et Jésus répète ce qu'il avait dit sur terre: je monte pour demander à mon Père, au Tchénache, И d'envoyer Иисус отвечает те же слова, что он сказал апостолам, и поднимается на небо, чтобы попросить у Отца qui послать est Святой Дух, mon esprit. Et послать qui мой vous Дух, enseignera, c'est très important ça. который вас научит, и это Quand il очень a dit важно. que l'Esprit Saint vous enseignera ce Святой que Дух je vous ai научит вас enseigné sur terre, et encore mieux. то, что вы, чему вы должны учить других, и это он сделает еще лучше, чем я. Et alors, bon, le Gabriel, bon, très bien, И oui. Гавриил говорит, да, ну что, замечательно, Mais- хорошо. Qu'est-ce que tu feras, Jésus, si ton plan, c'est-à-dire d'une église habitée et animée par l'Esprit de Dieu, si tu ne réussis pas, tu sais, tout peut arriver. Но Гавриил Il était задает другой très вопрос. Ну difficile. слушай, Иисус, а вот если вдруг тот план, который ты разработал, он потерпит краху, то есть план такой церкви, которая будет существовать на земле, обитаемой Святым Духом, Et écoutez la réponse de Jésus и вот что отвечает Иисус. sans beaucoup réfléchir. Он тут же отвечает, Il répondit à задумавшись. Gabriel: bien, je n'ai pas d'autre plan. Но он говорит, у меня нет другого плана. Je n'ai pas d'autre plan. У Il меня n'y a нет donc другого pas de плана. recette. То есть нет никаких других Il n'y a рецептов. que Как l'esprit. альтернатив есть только Дух, Mais un esprit qui n'est pas figé, un esprit toujours dynamique, créateur, это qui, не Дух, qui который s'adapte à toutes les каменеет в situations. каких-то формах, этот Дух живой, который все время подвижен. Alors, vraiment, je suis heureux de vous dire, vous avez beaucoup souffert, Я очень счастлив mais вам vous сказать souffrirez одну вещь. encore. Вы очень много страдали, потому что вся церковь Il страдает. faut accepter
И впереди много страданий, и это нужно принять. Tout, je disais avant que dans le livre d'or que je vais signer demain, j'ai lu ce matin, j'ai pris mon évangile. Он возвращается к тому, что он начал говорить. Ему в Золотой книге Петербурга, вероятно, предстоит оставить какую-то запись, и вот он специально читал Библию. Et là, j'ai ouvert, И он открыл je savais que je trouverais, j'ai lu la lettre aux Galates. Послание апостола Павла Галатам. Et j'ai retenu ce que Saint Paul le dit. Vous connaissez les épîtres de Saint Paul? Вы знаете, да, вы читаете послание апостола Павла с собой. Tu le diras. Нужно обязательно читать, и потом скажешь друзьям, чтобы они тоже читали. Ils vous introduisent dans la parole de Saint Paul. Чтобы специально кто-то вам прочитал спецкурс об апостоле Павле. Да, и вот цитата. Je me suis arrêté à cette petite phrase qui est pour moi la réponse que vous attendez. И в этой Qui коротенькой n'est pas фразе ma réponse, qui n'est pas la réponse de l'Église catholique, это не mais qui est la ответ réponse de католической l'Église церкви. tout court, dont vous êtes vous-même, autant que moi, peut-être plus même peut-être, si vous êtes plus saint que moi. Et alors, voici ce qu'a dit Paul. И апостол Павел говорит: Puisque vous êtes l'Église du Christ поскольку вы et церковь de son Христа Esprit, и церковь Его Духа, laissez-vous conduire par cet Esprit-là. пусть Святой Дух ведет вас. Предоставьте Святому Духу вести вас. Ça a l'air banal, mais vous savez, si vous voulez appliquer ça, Это звучит банально, но если вы попробуете это применить vous в ne savez жизни, pas où le Christ, вы par son никогда не Esprit, знаете, vous куда conduira. Святой Дух, куда Христос Святым Духом вас приведет в этой жизни. Vous n'avez pas, il n'y a pas de programme, il n'y a pas un programme à l'avance établi. И никакой программы нет заранее разработанной. Comme on croit nous, parce que dans notre organisation mondaine, Потому что, конечно, католическая церковь такая всемирная c'est bon d'avoir des организация, programmes, hein. хорошо иметь какие-то программы, Mais l'Église n'est pas réglée d'avance comme но церковь невозможно запрограммировать заранее. où il suffit de tourner le bouton de la Так что TSF, потом достаточно просто повернуть et d'entendre, кнопку. oui, comme une symphonie de Beethoven, par Да, exemple. как радио, например, мы On sait à l'avance, quand поворачиваем on ручку и connaît la слышим musique, музыку on sait ce Бетховена. qu'il y a dans une symphonie. Et j'ai été avec Pablo, hier soir c'était ou avant-hier soir, à l'orchestre symphonique. Да, тут он вспоминает, что они вчера или позавчера были вместе с Павлом на музыке, на концерте симфонической музыки. Et là, j'ai vu à quel point, par la 5e symphonie de Beethoven en particulier, Это была 5-я симфония Бетховена. nous pouvons être sûrs du chemin. И когда ты слушаешь эту музыку, ты понимаешь, что ты можешь быть уверен, Vous savez, что ты c'est pas comme совершаешь une carte правильный путь. géographique. Hein. Personne, ni même le curé, si savant qu'il est, ni même lui pourra vous dire voilà ce que vous devez faire. Потому что даже такой умный настоятель, как ваш, или любой другой, у которого есть какие-то Le географические rôle des карты, prêtres, никогда не сможет сказать точно, в каком Parce que направлении nous, идти, prêtres et évêques, какой будет маршрут. nous sommes d'abord des baptisés, des chrétiens, avant tout comme vous, pas plus que vous. Потому что мы епископы и священники такие же oui. крещенные люди, как и вы. То Même есть si мы nous такой же devrions народ donner Божий. le bon exemple, un peu plus, c'est sûr. Даже если мы On призваны espère к qu'on тому, le чтобы donne. давать пример более убедительный, может быть, чем просто миряне. Et alors, ce que le curé peut vous dire, et puis ses collaborateurs, c'est de vous faire bien comprendre le rôle de l'esprit dans notre vie И самое quotidienne. умное, единственное Pas dans подлинное, le что может вам discours. сказать священник, это слушать Святой Дух, куда он вас Tu es зовет. d'accord, Alexandre? Ты согласен, Tu es d'accord? Александр? Hein? Pas question, il est d'accord. Hein? Tu
es d'accord, alors tu peux aller en paix maintenant. Alors, Да, tu peux aller en paix. да, теперь, ну, как бы, тогда с миром. Merci, merci. C'est un musicien. Lui, musicien. Oh, ah, c'est beau la musique, et surtout Музыка ici, это прекрасно. à Saint-Pétersbourg, la musique. Особенно в Ça Петербурге. compte Это au город monde. создан для музыки. Ah oui, tout à l'heure on est passé devant la statue de Rimsky-Korsakov. Да, только что проходил мимо статуи римского Корсака. Alors, Монсеньор, у меня к вам вопрос. comment tu t'appelles? Je m'appelle Arkady. Аркадий. Arcadie. Oula, oui, ça c'est grec. Tu es né ici? Tu es né à Saint-Pétersbourg? Ну, нет. Я родился на Кавказе. Dans le Caucase. C'est beau le Caucase. Où dans le Caucase? Где? Владикавказ, Северная Осетия. En Ossétie. Ah ouais? Ossétie. Vladikavkaz. Oui, dans les Carpates. Non, Vladikavkaz. Dans le Caucase. Dans le Caucase, oui, oui. J'ai été par là, et même au-delà du Caucase, dans la Russie asiatique, jusqu'au lac Baïkal. J'ai été. Он тоже упоминает, что он был и в Bon, Сибири. alors, toi tu aimes la musique. Но, Ah, но тем не менее, alors qu'est-ce que tu veux poser comme question? в ветхозаветные времена, когда народ Израиль отступал от путей Господних, Dans l'Ancien Testament, au temps vétérotestamentaire, quand le peuple de Dieu s'est éloigné des chemins de Dieu, Господь посылал ему знамения, Dieu lui a envoyé des signes. например, нашествие на племенников, которые, во-вторых, посылал святых, которые примером своим давали пример, как жить дальше. Il a envoyé par exemple des saints qui pouvaient donner l'exemple par leur vie. И посылал пророков, Et des prophètes. которые в юридическом смысле, в современном юридическом смысле, не всегда были правы, скажем, свергая статуи Ваала или разрушая храмы идольские. Qui, d'un point de vue juridique, peut-être, ne se comportaient pas d'une façon adéquate. Par exemple, ils détruisaient les statues de Baal. C'est vrai. Да, также поступил Господь наш Иисус Христос, когда выгнал торговцев из храма. De même, notre Seigneur Jésus-Christ, quand il a chassé les marchands du temple, Юридически его бы осудили. d'un point de vue juridique, on aurait pu le condamner. В наши времена, лично я вижу, и все я вижу, есть знамения, явления Фатимы. De nos jours, il y a des signes aussi, par exemple l'apparition de Fatima. Есть испытания, как Вторая мировая война. Il y a aussi des épreuves, comme la Deuxième Guerre mondiale. Есть святые, как Мать Тереза. Il y a des saints, comme Mère Teresa. Правильно ли я понимаю, что я не вижу пророков, которые могли бы совершить юридически плохое действие, то есть за что были бы осуждены государством, но которые могли бы вернуть, может быть, силой, в каком-то смысле силой. Я не вижу церкви воинствующей в том смысле, как она была в ветхозаветные времена. Я правильно понимаю? Mais je ne vois pas de gens qui, comme les prophètes d'autrefois, transgresseraient les lois pour donner l'exemple, pour essayer de ramener le peuple de Dieu dans leur chemin. Bon, ici. C'est vrai, nous avons besoin tous de signes. Да, мы все нуждаемся в знамениях. Tous. Все. On ne peut pas vivre sans ça. Мы не можем жить, если... Les signes sont là comme des révélateurs de l'esprit. Потому что эти знамения нам говорят о присутствии Святого Et Духа. alors, tu parlais des prophètes. Ты говорил о пророках. Mais les prophètes ne sont pas seulement les prophètes de l'Ancien Testament. Aujourd'hui et ici, Но есть пророки и здесь, dans ta paroisse, в il y a des твоем prophètes. приходе есть Mais on ne пророки. sait pas les reconnaître, vous savez. Но мы не умеем их Les узнать. prophètes, on se rend compte souvent après. Очень часто пророков узнают уже потом, спустя какое-то время. La façon dont vous vivez
les uns, non seulement avec les autres, c'est ça la paroisse. Tout à l'heure, on a parlé de la maison. Mais Только что мы говорили о доме, значит, и приход — это место, где люди живут вместе. mais la façon dont vous vivez les uns par les autres. Vous savez, on a des yeux, hein, de bons yeux, même si j'ai des lunettes. Вы знаете, у нас у всех есть глаза, даже если очки, то все равно Et tous, есть nous voyons глаза. vivre dans sa famille, dans les voisins, dans la paroisse, ou bien И мы живем среди своих самых близких, в своих семьях, среди своих соседей. ici, dans la ville et ailleurs. Il y a, mais sans aller chercher trop loin, В своем sur близком place, окружении, в городе, Regardez, в городе, regarde, но не надо regarde. уходить слишком далеко. comment vivent ceux qui sont dans ta vie quotidienne. В 13 веке на Руси Александр Невский встретил не хлебом с солью, а с мечом. Lorsque les catholiques sont venus ici, c'était les chevaliers teutoniques, sont venus ici en Russie, ils ont été accueillis par Alexandre Nevsky, non pas avec le pain et le sel, mais avec les armes. Я понимаю, что со временем мир меняются отношения людей. Но я хотел у вас спросить ваше отношение, дать оценку, вот что, почему вот, случилось в те года и что изменилось вот сейчас к этому времени. Quelle est votre appréciation sur ce qui s'est passé donc, à l'époque où Alexandre Nevsky a accueilli les catholiques et comment est-ce que vous voyez maintenant ces relations? Ведь мы не можем сказать, что Александр Невский со своими войнами был глупее, чем мы сейчас здесь. On ne peut pas dire qu'Alexandre Nevsky était plus Мы же bête такое que не nous. можем сказать. И не можем сказать, что он неправильно сделал, что не встретил мечом на Чудском Mais on ne peut озере. pas non plus dire qu'il a eu raison d'accueillir les catholiques avec les armes. Хотелось бы ваше мнение. Quelle est votre opinion? Voilà, très bien. D'abord, voici un Alexandre qui parle d'un grand Alexandre Nevsky. Tu l'aimes bien, Alexandre Ты Nevsky? любишь Александра Невского? А? Любишь Невского? Я люблю. Oui, oui. Eh bien, imagine-toi que hier, nous étions à la Laure, la Lavra, Вчера он был в Лавре. où se trouve le corps d'Alexandre Там Nevsky. покоится мощь Александра Невского. Et après la vigile présidée par le Вечером совершал следующее métropolite Vladimir, nous avons été tout à côté, on était à côté de l'hôtel où il y a le corps d'Alexandre Nevsky. Да, с Et j'ai гробницей. prié beaucoup. И он молился у мощи этого святого. Mais il faut, votre église, peut-être plus encore que l'église catholique, a une dévotion, si l'on peut dire, vis-à-vis des saints, Но в вашей церкви par les reliques en particulier. гораздо более сильное почитание святых, Par les особенно reliques мощи et aussi святых, par les чем у icônes. католиков. И через мощь Bien. святых, через иконы вы почитаете C'est святых très bien. гораздо сильнее. Mais il faut, on vit à l'époque, on n'est plus à l'époque d'Alexandre Но maintenant. мы уже живем действительно не в эпоху Александра Невского. Нужно Il жить faut сегодня. vivre l'aujourd'hui de Dieu. Нужно жить в сегодняшнее время, Et которое принадлежит Богу. Настоящее время je Бога. réponds à ta question, comment on voit les rapports aujourd'hui entre И вот сегодня orthodoxes et какие catholiques. отношения C'est между ça que tu veux savoir. hein? православными и католиками. Именно C'est об ça этом que tu вопрос veux был. Отношения православных и католиков сегодня. Интересует. Ко мне вопрос? Да. Ну, ваш вопрос. Ну, так вот, я хотел у вас узнать. Я не знаю. Сложный вопрос. С одной стороны, и тоже христиане. Вот тут я недавно прочитал про католическую женщину, которая сначала руку одну, потом еще руку, потом ногу, католическая. И она вот все в это время отрубали, потому что ей было больно. И она прославляла Бога.
и будучи католикой, католичкой, поэтому я не знаю, мне трудно сказать. Et pour lui, c'est très difficile la question des relations catholiques et orthodoxes. Nous sommes tous chrétiens. Il a lu récemment l'avis d'une catholique qui a été amputée de tous ses membres et qui rendait grâce à Dieu. Et il vous pose la question. Moi, je crois, malgré toutes les difficultés que nous pouvons rencontrer dans la vie d'aujourd'hui, c'est bon signe, parce que la définition du chrétien, catholique ou orthodoxe, ou d'autres religions chrétiennes comme les anglicans ou les protestants, nous sommes tous comme chrétiens, comme Jésus, signe de contradiction. Si nous n'avons pas трудности, которые мы переживаем сегодня, кто бы не были католики, православные, протестанты, англикане, мы всегда знак преткновения для этого мира. И христиане такие, кто остается верным Христу, несмотря на все преткновения, что мир говорит о тебе, и это и есть быть христианином. Encore de façon concrète pour répondre à ta question. Более конкретно, что касается уже самого вопроса. Aujourd'hui, je puis le dire, je puis témoigner. Сегодня я могу сказать об этом и засвидетельствовать. Je connais l'Église orthodoxe russe depuis tant d'années. Потому что я знаю Русскую православную церковь уже больше 40 лет. Je suis venu ici en plein régime athée. Тогда был совершенно полное торжество атеистического режима здесь. Eh bien, je puis témoigner qu'aujourd'hui, il n'y a plus le régime athée. Сегодня il y a toujours des oppositions. Но всегда есть оппозиция. Alors le tout savoir comment on fait face. Il y a, и как церковь должна реагировать на эту оппозицию. Une expression que je n'aime pas trop, mais qui explique les choses, celle qu'emploie l'évêque Hilarion. Une stratégie. Митрополит Иларион употребляет слово, которое мне совсем не нравится, но его переводят слово стратегия. Христиане, особенно православные и католики, объединяются не против кого-то. Avoir en face le courage, et là, ça pourrait être mon message final, le courage catholique et orthodoxe ici en Russie en particulier de nous donner la main. La main signifie donner ce qu'on a de plus important. Да, самое главное это дать руку друг другу, потому что рука это то, что самое главное, что мы можем друг другу дать. Значит, там мысль была митрополита Илариона о том, что быть вместе, вот это он употребляет слово стратегический союз, перед лицом вызовов всех проблем сегодняшнего дня, не против кого-то, но вместе свидетельствовать, иметь мужество, быть христианами в этом мире. L'autre jour, au musée de l'Ermitage, je voulais voir une peinture d'un grand peintre français, catholique, Henri Matisse. Он был в Эрмитаже и видел живопись француза, католика Анри Матисса. La danse, est-ce que vous connaissez dans l'Ermitage ce tableau? Да, танец. Картина в Эрмитаже, она знаменитая. Tu connais bien l'Ermitage quand même. Ты знаешь, что такое Эрмитаж? Tu essaieras de revoir un peu. C'est un grand tableau. Если вы посмотрите на эту огромную картину, la danse qui montre avec quand on est danseur, on est léger. И там танец, когда вы танцуете, то вы очень легкими становитесь, вы легко поднимаете ноги. И там держите друг друга за руки. И, собственно, Матисс, как верующий человек, изобразил вот этот круговой танец. Потому что христиане — это те, кто танцуют вместе, держа друг друга за руку, и Святой Дух посередине их ведет. Merci Alexandre. Il est déjà 8 heures. Что же? Ah, Yana, ça va. Я Игорь, Свято-Петровское братство. Igor. Hein? Il s'appelle Igor. Igor, oui, oui. Свято-Петровское братство. De la Fraternité Saint-Pierre. Fraternité Saint-Pierre.
C'est la fraternité. Non, c'est différent. C'est différent. У меня очень короткий вопрос. В чине литургии существует момент, когда перед символом веры призывает христиан предстоятель возлюбить друг друга в единомыслии исповедать. Христос посреди нас. Это называется целование мира в русской церкви. Как вы к этому относитесь? Avant le symbole, c'est une question, il fait référence à la liturgie. Avant le symbole de la foi, dans la liturgie orientale, le prêtre invite les fidèles à se donner la paix, le baiser de paix. Я был в католическом соборе, и там в момент этого призыва на месте просто подают друг другу руки. Dans la liturgie catholique, il a été, c'est juste avant la communion, on se donne simplement la main. Mais peu importe le moment, c'est pas le même pour les catholiques et les orthodoxes. C'est secondaire. Ce qui est important, c'est que quand même on se donne toujours la main. Но самое главное, это все-таки всегда дают руку. La question c'est sur le baiser. C'est la différence entre le baiser et la main. Oui, il y a plusieurs manières d'exprimer la paix et la fraternité. Христа и чувство братства, дать руку или поцеловать. Les deux gestes sont aussi significatifs. Le baiser comme donner la main. Они адекватно выражают, одинаково выражают это. Mais c'est vrai, nous avons, à nous aimer. L'amour est ce qu'il y a de plus essentiel. Потому что это и другое, это жест любви, а любовь это самое существенное, что у нас есть. Grâce à ce que vous faites dans cette paroisse, d'après ce que je me suis renseigné sur cette paroisse. Да, он навел справки о нашем приходе и согласно тому, что ему донесли. Oui, mais je vois, le curé n'entend pas. Настоятель не слышит, не слушает. Хорошо. Je suis heureux que cette paroisse, vous pouvez être fiers de votre curé. Вы можете гордиться вашим настоятелем. Et le curé peut être fier de vous. И настоятель может гордиться вами. Vous êtes sur la bonne route. Вы на правильном пути. C'est-à-dire la route de l'esprit. То есть это путь духа. C'est bien. Igor. Спасибо. Qu'est-ce que tu fais dans le... Что вы делаете в жизни? Я эколог. Écologie. Professeur. Il travaille dans l'écologie. L'écologie, oh, l'écologie. On a découvert ça il n'y a pas longtemps dans l'église. Он тоже в каком-то смысле отвечает за это. Mais il y a l'écologie dans la nature, il y a aussi l'écologie dans la grâce. Есть экология в природе, но есть экология тоже в царстве духа и благодати. Merci. Voilà. Да, последний вопрос. Сергей тянул, да. Прошу прощения, не могу подойти, потому что неопрятно одет, а вы высокий гость. Поэтому позвольте мне стоять здесь, потому что по своей неопрятности недостоин подойти к вам. Il préfère rester à sa place. Il préfère rester à sa place. Très bien, je respecte. Oui, oui, c'est bien. Можно я задам вопрос отсюда? Мы прекрасно знаем, что из истории церкви, что у нас раньше не было ни католиков, ни православных, ни протестантов. Все назывались христианами. Вот. И лично я переживаю то, что католики и православные как боль в душе, потому что мы единое тело Христово, и разрозненное получается как раненое. И вопрос заключается вот в чем. Il dit que autrefois, il n'y avait pas ni protestants, ni catholiques, ni orthodoxes. Il n'y avait que des chrétiens. Maintenant, malheureusement, il y a ces trois dénominations, mais entre catholiques et orthodoxes, on est plus proche parce qu'on peut partager ensemble le même corps du Christ. Вот. И вопрос заключается вот, как вы родилось мечты хорошие, дальнейшее будущее, когда вот сможем не называться протестантами, православными, католиками, а одним словом христианами. Это, я думаю, большая будет мощь в пользу нам самим и во Христе.
И как у вас, как сердце ваше болезненно переносит это вот такой вопрос? Comment est-ce que vous voyez le fait qu'on devrait s'appeler non plus orthodoxe, ni catholique, ni protestant, mais tout simplement chrétien? Quels sont vos... Je partage pleinement ta question et ta préoccupation. Et touchant en particulier l'Eucharistie, qui est au centre de toute la vie de l'Église. Et j'espère qu'un jour, déjà c'est prévu dans des cas exceptionnels, mais j'espère qu'un jour, nos deux églises pourront partager что однажды наши две церкви смогут разделить друг с другом Евхаристию, потому что это самый лучший способ, разделяя евхаристическую трапезу, осознать принадлежность единому телу. Может быть, ты не знаешь, но вот когда папа встречает архиерея православной церкви, il lui offre un calice. Он очень часто ему дарит чашу, в которой совершается литургия. Тем самым он как бы знаменует, что однажды мы сможем этой чашей воспользоваться вместе. И когда он приезжал сюда однажды к митрополиту Никодиму, я был у него на даче в Комарово. Eh bien, il m'a montré là, je le vois encore, il m'a montré un calice que lui avait offert le pape. Он мне показал чашу, которую ему подарил папа, и он не может забыть, это была прекрасная чаша. Il ne pouvait pas, sans doute, но он не мог совершать в ней Евхаристию. Communier à cette coupe encore, mais il m'a dit, il espérait. Et il est mort pour cela, tout en restant pleinement orthodoxe. И он умер с этой надеждой, что однажды эта чаша будет служить для обеих церквей. И он умер с этой надеждой. Он остался верен своей церкви, но всегда верил в то, что мы будем братьями и сестрами. Partageons ce repas que les deux disciples d'Emmaüs, им, что мы однажды вместе сможем разделить ту трапезу, которую для себя открыли два ученика Эммауса. Когда совершив долгий путь, они вдруг почувствовали, что их сердце горит от слов, которые им обратил Христос. И в конце этого долгого пути в Эммаусе вдруг Христос открыл себя. Он разделил хлеб и вино, и этим открыл себя, и они его узнали. Глубоко разделяет те чувства, которые наполняют твое сердце. Потому что если есть такое горячее желание сердца, если сердце горит, то это значит, что желание уже исполняется, становится реальностью. Потому что самое главное это желать, по-настоящему желать в глубине. Потому что это Святой Дух действует в нас, Он толкает это желание вперед. Может быть, перед нами впереди очень длинный путь, но это правильный путь. И мы пройдем еще долгий путь вместе. À votre curé et aussi au témoignage que nous avons entendu, combien je suis heureux. И я еще раз хочу повторить вашему настоятелю и всем вам, как я счастлив, что я здесь с вами. Потому что я чувствую себя таким же учеником Христа, путником. Потому что мне больше нечего сказать о самом себе. Никакой священник, никакой митрополит не стоит над народом. И то, что нас объединяет всех, это крещение. Мы все крещены. Не будем это забывать. Большое спасибо вам. Спасибо за этот вечер. И, наверное, уже пора остановиться. Я совсем не устал. Mais vous venez une autre fois. Oui, je pense à ce que disait
quand sur la montagne de la transfiguration. Но я вспоминаю слова, которые Христос сказал на горе Je Преображения. ne sais pas comment on dit dans votre langue, mais je pense au grec, Pablo, la métamorphose. Да. Et là, il y avait, dialoguant avec le Christ transfiguré, Moïse et Да, он Élie. вспоминает это слово преображение, по-гречески метаморфоза, и он видит Христа, который беседует с Моисеем и Ильей, этими двумя великими пророками. Les trois apôtres qui accompagnaient Jésus sur la montagne И три апостола, которые вместе с ним поднялись, étaient tellement ravis de voir le были настолько Christ потрясены тем, что они увидели. en dialogue avec deux prophètes de Видя l'Ancien эту Testament. безмолвную беседу между двумя Et ils ont demandé de dresser le tente. Ils voulaient dormir là. Avec И апостолы попросили здесь поставить палатку, moi aussi, si je здесь pouvais, спать. je dresserais la tente ici dans la Да, cour. если была бы моя воля, я бы тоже здесь себе установил палатку, чтобы спать Oui, здесь. c'est vrai, c'est vrai. Это правда, это так. Ну, эта палатка совсем недалеко, владыка остановился в духовной академии. Mais votre tente n'est pas loin, parce que c'est la... Votre tente n'est pas loin, c'est l'académie. Ah oui, oui, une bonne tente. Да, это тоже замечательная куча, и там много семинаристов, собеседников. Bon, ça, on peut laisser, ça compte pas, ça. Это совершенно не важно, я могу это оставить. Дорогой владыка, большое спасибо вам, что вы приехали. Merci beaucoup, Monseigneur, que vous êtes venu, Вы нам подарили эту встречу. que vous nous avez permis d'organiser cette rencontre. Думаю, что мы запомним эту Пятидесятницу сегодняшнюю. Nous allons nous souvenir de cette Pentecôte. И тем более, что завтра в нашем храме, в нашем приходе будет конференция, очень близкая по теме тому, о чем мы сегодня говорили. D'autant plus que demain soir, nous aurons une rencontre, une discussion sur un thème très proche de ce qui nous a rassemblés ce soir. О церкви, как о теле Христовом. Sur l'Église comme corps du Christ. О мире, который ей противостоит. Sur le monde qui s'oppose à elle. И то вдохновение, которое сегодня так в нас вселилось, благодаря вам, оно, я думаю, завтра нам тоже поможет, надеемся. Et cette inspiration qui nous a unis ce soir, je pense qu'elle sera aussi, ce sera la même demain soir. Elle va nous aider pour demain soir. Sans doute, moi-même ce soir, avant d'aller au lit, chez Сегодня moi, вечером я сам, прежде à Rome, чем лечь в постель, j'ai ma petite chapelle avec des icônes aussi, des и magnifiques когда он вернется в icônes Рим, russes. то у него есть своя маленькая часовня в квартире. J'en ai une Там vingtaine. очень много икон, русские иконы, около 20 икон. Qui m'ont été offertes, certains par d'ailleurs l'Église orthodoxe. И ему подарили в разное время патриарх и иерархи церкви. Ici déjà ce soir, mais encore à Rome, tout près du pape, je penserai à votre Église et je И prierai когда pour он vous. будет в Риме, в окружении этих икон, недалеко от Папы и Рим, он Parce будет que je молиться me всегда sens encore, о нашей grâce à церкви, vous, et grâce à vous, потому что благодаря вам всем, и настоятелю, plus и proche, нашим мирянам, plus proche, мы стали pas ближе, seulement de vous, mais de Jésus-Christ, потому что мы становимся ближе не только друг к другу, но к notre Христу, Sauveur unique. потому что Он единственный Спаситель для нас. Ah oui. Bon, j'aimerais, je chante pas juste, je chante Жалко, что faux, я уже не могу петь, mais я j'aimerais quand фальшиво même, пою. en terminant, Но я хотел бы entendre услышать quelques chants liturgiques ou какое-то non, литургическое mais un песнопение, chant russe, où vous savez si bien русское exprimer песнопение, vos sentiments religieux. в котором передаются ваши религиозные чувства. Faites le curé maintenant. Je suis Теперь, moi-même l'homme de теперь tes вы выполняете paroles. роль настоятеля, а я просто смиренный гость, путник. Et alors, Я настоятель attends à приводитель. chanter. Или шофер aussi, или шофер. Il est aussi le chauffeur ce soir. Il est aussi chauffeur, le conducteur. Bien. Il est curé mais aussi conducteur. Conducteur, oui. Ah bon. Oui. Alors on peut chanter debout. Значит, споем, да?
достойно есть якого истину, блажите Тя Богородицу, пресноблаженную и преднепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Où il y a le fils, il y a toujours la mère. Там, где есть сын, там всегда мать. Et là où il y a la mère, il y a toujours le fils. И там, где есть Матерь Божия, там всегда есть сын. On ne peut pas les séparer. Их невозможно разделить. Parce qu'une mère ne se sépare jamais de ses enfants. Потому что мать никогда не разлучается со своими детьми. Même si les enfants даже когда дети становятся se sont большими, éloignés, даже когда они уезжают далеко, il n'y a personne qui soit aussi proche de nous que la maman de Jésus. и никто не близок так к нам, как Elle a beaucoup. Матерь Божия, Мама Христа. Молитесь ей. Les mamans qui sont ici me comprennent. И те мамы, которые есть в этом зале, они меня поймут. Ah oui. Voilà. Спасибо. Спасибо. Alléluia.